Я приветствую всех вас на своем канале Жанна Новый Мир Таро. Вскрываем все, что скрыто. Сегодня посмотрим такой расклад. Счастье стучит вам в дверь. Почему ты не открываешь? Давайте посмотрим. Давайте посмотрим сигнификацию, девчонки, вас. Если вы себя узнаете, значит смотрите. Ну, если нет, то не узнаете, смотрите для общей информации. Кому как удобно. Кто вы? Двоечка жезлов. Вы женщина, которая всегда находится в гармонии. Женщина, у которой и дома все хорошо, и везде хорошо, во всех сферах ее жизни, потому что такая женщина умеет радоваться и наслаждаться жизнью. Женщина очень гостеприимная хозяйка. Женщина всегда сможет удивить своих гостей своими какими-то кулинарными изделиями, кулинарными способностями, может удивить всех своим интерьером, да, домашним уютом, потому что такая женщина, она всегда подходит с любовью к любому виду деятельности, к которому она только прикасается. У этой женщины всегда чисто дома, ладно, уютно. Хочется у такой женщины задержаться еще на более такое побольше времени, чтобы вот насладиться вот этой обстановкой, которую женщина украшает свой дом. С такой женщиной хочется рядышком быть побольше времени, потому что очень многие люди еще и подпитываются от вас положительной энергией. Еще также здесь женщина, которая пришла на расклад, а женщину поддерживает ее род, очень сильно поддерживает. Женщина всегда находит позитив в любом месте. Даже если у женщины дом, да, допустим, если разбрать, да, бывает съемное жилье, да, или там комнату там, допустим, снимает, или в общежитии женщина живет, или там у знакомых какое-то, или там вот любое место, в котором женщина такая живет и пребывает в моменте здесь и сейчас, она всегда приукрашивает. У этой женщины всегда все блестит, все в идеале. Она вот творец своего гнездышка, своего уюта. И с такой женщиной хочется быть рядышком. У такой женщины, я говорю, всегда вот все чудненько и ладненько. Вот такая девочка пришла сегодня на расклад к вам. Давайте смотреть, почему вы, счастье стучится, почему вы не открываете. Почему вы не открываете дверь? Десятка пентаклей. Девчонки, настолько к вам счастье спешит. Девятка пентаклей – это вот где дом будет наполниться светом, уютом, гармонией, смехом детским, изобилие будет. Вот где будете радоваться и наслаждаться жизнью. Шестерка жезлов. Вот вы победитель. Вы прошли свой путь с гордо поднятой головой, несмотря на все перипетии, которые у вас были на жизненном пути. Вы достойны этого счастья, вы достойны семейного благополучия, где дом, говорю, полная чаша, достойны хорошей семьи, комфортно, уютно, чтобы вы вот достойны счастья этого, потому что вы настолько преодолели свой жизненный путь, прошли этот трудный путь, тяжелый, с чистыми помыслами своими, с добрыми намерениями. Вот счастье к вам прям вот стучит прям в дом. Почему не открываете? А вы знаете, вы очень-очень боитесь, что не дай бог я опять попаду в то же самое, откуда еле-еле выбралась.
4 мечей об этом говорит, потому что вы знаете, что после 4 мечей идет младший аспект дьявола, 5 мечей, когда начинаются вот эти предательства, обманы, все в этом роде вот идет все вообще под этот курс. И вы настолько этого боитесь, вы просто вспоминая то, что с вами было, как вас предали, как вас уничтожили, как вас обманули, вы сейчас уже боитесь сделать вот эти какие-то другие шаги. И вам здесь предки рода говорят, ничего не бойся, они вас поддерживают, у вас очень хорошие предки рода, корневая система очень такая мощная. Вам говорят, не надо тебе ничего бояться, не бойся сделать первые шаги. Мужчина идет к тебе в твою жизнь, ресурсный король пентаклей. Другого мужчину мы не подпустим к тебе. Не бойся. Просто сделай, говорят, первый шаг. Не надо тебе бояться. Мужчину ведут к тебе ресурсного. Он идет прям в твою жизнь. Вот все, он уже в дороге, этот ресурсный. И причем это идет подарок от высших сил тебе. За твои все вот эти вот переживания, за твой вот этот вот прожитый, пройденный путь, наработанный опыт, с которым ты справилась. И предки тебе говорят, ты настолько проделала такой большой путь, такую работу сделала, что ты достойна и готова уже к этому семейному счастью, но ты почему-то боишься, ты, вспоминая о том, что с тобой произошло, боишься открыть эту дверь. Боишься впустить это счастье свое. Говорит, не бойся. Посмотри по-другому на мир. Тебе нужно радоваться и наслаждаться жизнью. 3 пентаклей. Радуйся, наслаждайся жизнью. Тебя высшие силы благословили на счастье, на благополучие, на успех, на то, чтобы ты жила в достатке. Ты достойна этого. Тебе сейчас нужно выбрать, просто выбор сделать в том, чтобы впустить в свою жизнь это счастье. Хватит печалиться, хватит переживать. Все то, что с тобой было, это в прошлом. Похорони это все за плинтусом. Ты же стала ведущей женщиной. Ты сейчас разбираешься в законах Вселенной и мироздания. Ты теперь знаешь, что с чем дружит, что с чем живет. Загадай, замечтай, ведущая женщина. Загадай, замечтай, вот она, 10 кубков, и ты получишь то, что ты хочешь. Просто отпусти эту мысль с головы, объединись с сердцем, и тогда ты получишь это семейное счастье, семейное благополучие. Ты же знаешь, как это делается. Сделай. Наслаждайся жизнью. Девочки, давайте вам совет. Хороший раскладик вам, девчонки. Прям действительно, не бойся впустить это счастье. Оно еще к вам постучится уже. Вам совет, девчонки. Колесо фортуны на твоей стороне. Ты достойна на постоянной основе, чтобы радоваться и наслаждаться этой жизнью, чтобы мужчина заботился о тебе, а ты заботилась о мужчине. Вы должны прийти навстречу друг к другу. Вот он, рыцарь пентаклей. А вы здесь рыцарь жезлов. Вы должны встретиться. Вот вы идете прям
друг другу навстречу. Красота. Пусти свое счастье. Ты знаешь, как все правильно сделать. Но кто не знает, пишите. Я делаю личные расклады, провожу личные консультации. Посмотрим, куда вы идете, на что вам обратить внимание. Карта Таро – это один из инструментов эзотерики для того, чтобы просмотреть ту или иную ситуацию, чтобы не попасть в лабиринты своих собственных неудач. Ну а если вы туда попадаете, знали, как оттуда выбраться легко и непринужденно. Не забывайте благодарить высшие силы на ежедневной основе за каждый ваш новый день, новый рассвет, новые возможности и самый лучший день сегодня. С любовью, ваша Жанна.